Итак, друзья, всем снова здравствуйте на канале Ижмота Ставыбока. Сегодня я покажу именно то видео, где было небольшой рассказ о впускном ресивере. Вот здесь сейчас подсказка появилась. Там я просто показал его состояние, повреждения и вариант хотел предложить то ли восстановление, то ли покупки другого ресивера. Но на Юнкер запчасти довольно проблематично найти. Их либо нет, либо ждать их приходится невообразимо долго. Поэтому в моем случае я предпочитаю некоторые вещи восстанавливать, если это целесообразно. Итак, в этом видео будет восстановление показанного впускного ресивера. Итак, снова впускной ресивер. Смотрим состояние. Вот это помятое место. Сейчас я приложу ровную линейку, чтобы всю катастрофу вам показать. Вот видите, вот настолько он кривой. Ну и тут то же самое, тут выравнивается. Такая вот беда. Так, здесь отверстие я уже исправил, была трещина, подсос воздуха, я запаял тупо. Ну и тут сейчас будем восстанавливать. Thank you.
Итак, закончил я восстановление вот этого поврежденного участка. Вот такое получилось качество. Я думаю, вполне достаточно. Вот эту имитацию сварного шва я не стал делать идеальным. Ну, потому что вот, да, ровно, в принципе, все хорошо. Покрасится, загрунтуется. Не стал делать идеальным по одной простой причине. Потому что заводские швы, посмотрите, сварные, да? Прямо вверх эталона. Соответственно, если я его сделаю нормальным, он будет явно отличаться и будет все плохо. Конечный результат после покраски. Краска еще не легла, но уже в принципе видно, что очень неплохо. Этот ресивер будет скрыт в дебри храмы, поэтому здесь молотковая краска, она большую часть как защитная, чтобы ничего не ржавело у нас и так далее. В принципе, неплохо. Итак, друзья, вот смотрите, вот с этой стороны была вмятина. Вот так сейчас это выглядит после покраски. Вмятины нет. Все аккуратно. Бортик вот этот имитирует сварной шов. На этом пока все. Спасибо, что смотрите меня. То, что подписываетесь на мой канал, ставьте пальцы вверх. Огромное вам спасибо. Пишите комментарии, чтобы вы хотели увидеть. Всем всего доброго. Всех благ.